людям хардкора. Что сделать вообще? Не то, что к людям хардкора, ко всем здесь, кто присутствует. Много крысиных моментов было, да, в мою сторону. Вот. А он до сих пор не проснулся после этих моментов. Да, я скажу. Теперь я сюда пришел со своей командой. Если кто-то еще раз посмеет красануть или какие-то лишние движения сделать, я извиняюсь за мат, мы просто будем вытаскивать на улицу и пи***ть их просто всех. Кучканете, да? Будем ломать. Теперь я понимаю, почему Шафхал приходит сюда, чтобы таких вот крысиных моментов его не было. И еще что-то там говорят, что толпой, не толпой ходит. Правильно делают, красавчики. И теперь тоже, кто мой адрес, что-то лишнее себе позволит, не то, что скажет там, а вот лишние вещи сделать. Просто будем вытаскивать на улицу, будем ломать, как собак сутулу. Гигант! Вот. И еще. Он еще не добавил, и сядем в тюрьму.